Не чихайте на ДТП, так крошечные частицы загрязнений в воздухе, меньше 0,1 толщины человеческого волоса, могут вызвать свертывание крови и образование тромбов. К такому выводу пришли, вы угадали, тоже американские исследователи. Это объясняет, почему загрязнение воздуха приводит к увеличению числа сердечных приступов у населения. Доктор Гахан Матлуй из Северо-Западного университета в Чикаго, изучающий действия загрязненного воздуха на мышей, говорит: теперь мы наверняка знаем, что воспалительные процессы в легких, вызванные воздушными загрязнителями, приводят к сердечно-сосудистым заболеваниям, чреватым летальным исходом. Матлуй изучал действия дизельных выхлопов на мышей еще 2 года назад и обнаружил, что сначала загрязнение воздуха уменьшало у мышей кровоточение, а после некоторого превышения концентрации наблюдался сердечный коллапс. У мышей формировались комки загустевшей крови, говорит ученый. Опыты, поставленные на мышах, нашли подтверждение и в ходе экспериментов над полицейскими. Роберт Дилвин из Американского агентства по защите окружающей среды и его коллеги следили за копами, патрулировавшими дорогу вечером. В течение 4 дней исследователи измеряли уровень загрязнения в их машинах, а затем на следующее утро проверяли состояние их сердца. Ученые выяснили, что крошечные углеродные частицы, содержащиеся в автомобильных выхлопах и проникающие внутрь автомобиля, могут вмешиваться в работу сердца водителя. Чем большее количество этих частиц получил полицейский за свою 9-часовую вахту, тем чаще у него возникала аритмия и повышался уровень тромбоцитов. Возможно, кто-то и считает работу полицейского или таксиста непыльной, но на самом деле у них, как и в жизни любого автовладельца, чего-чего, а пыли точно хватает. На первый взгляд, эти невидимые частицы менее опасны, чем выхлопные газы. Однако в реальности организм ежедневно заглатывает огромное количество пыли. За сутки человек вдыхает до 12 тысяч литров воздуха, в 1 литре которого содержится до 500 тысяч пылинок. Однако природой предусмотрена и работа по его очистке. Волнообразные движения ресничек, которыми покрыты все дыхательные пути, выводят наружу микрочастицы. В этом им помогает кашель и отхаркивание, но в случае сильного запыления этого бывает недостаточно. Пылинки размером более 5 микрон оседают в легких и нарушают обогащение крови кислородом, что отражается на любой деятельности. В группе особого риска – водители машин и их пассажиры. Группа ученых из Имперского колледжа в Лондоне исследовала 5 способов перемещения по городу: пешком, на велосипеде, на машине, на автобусе и на такси. В каждом случае была замерена концентрация вредных микрочастиц в воздухе, окружающем человека. Оказалось, что во время езды на такси концентрация наночастиц на кубический сантиметр воздуха вокруг пассажира превышает 100 тысяч. Во время поездки на автобусе их число чуть меньше 100 тысяч. До 80 тысяч частиц окружает водителя машины, до 50 тысяч – велосипедиста. Наконец, самый лучший результат показала простая пешая прогулка. В каждом кубическом сантиметре воздуха, который вдыхает пешеход, микрочастиц не более 40 тысяч. Машины такси в общей сложности проводят на дорогах гораздо больше времени, чем личный транспорт, а значит, в них успевает сконцентрироваться больше вредной пыли. Прокомментировал этот результат руководитель группы исследователей, Сурбжит Каур. Еще один интересный момент: нечистый воздух может не только разрушить организм, но и привести к ДТП. К такому выводу пришли испанские ученые, которые обследовали эффект сезонных аллергий на поведение человека за рулем. По данным их исследования, 2% аварий непосредственно связаны с аллергией водителя. Каждый чих отвлекает внимание водителя на 2-3 секунды. При скорости 120 км в час автомобиль за это время бесконтрольно проезжает 100 метров. Мусор. Прочь с дороги. Чтобы удалить пыль из салона автомобиля, надо полдня ползать по грязному полу, залезать во всякие щели тряпками да щетками. Пылесосом эта работа делается за 10 минут без всяких контактов с пылью и грязью. Но принести его – тоже работа. Маленькую революцию в этом деле совершил Инграм Корн из США. Под капотом машины он разместил свое изобретение – пылесос с приводом от аккумулятора бортовой сети. Воздух с пылью и мелким мусором, взвешенным в нем, засасывается соплами, укрепленными в разных местах салона. По трубам, проложенным под полом кабины и в других укромных местах, он поступает в пылесборник. Уборка ускоряется, облегчается и делается тщательнее,
чем обычно. Система проста только в использовании, ведь разместить сопла и трубопроводы так, чтобы собрать всю пыль, трудная задача, но вполне решаемая. Коммерческий успех этому оборудованию обеспечен постоянной готовностью. Нажал кнопку, система заработала. Иногда только надо вытряхнуть собранный мусор,